Я буду проповедовать сегодня на теме, или вернее, я проповедую сегодня на теме Ветхий и Новый человек. Ветхий и Новый человек. То есть старый и новый человек. Ветхий, вернее, наш ветхий и новый человек. Наш ветхий и новый человек. Ефесянам 4 глава. Ефесянам 4 глава, 22 стиха по 32 стихи. Ефесянам 4, 22 по 32 стихи. Здесь написано такие слова. Человек, у кого опухоль в левой ноге, нижней стороне, положите руку, эта опухоль зайдет во имя Иисуса. 22 по 32 стихи. Отложить прежний образ жизни ветхого человека, истлевающего и в обольстительных похотях, а обновиться духом ума вашего. Обновиться духом ума вашего и облейся в нового человека, созданного по Богу, праведности и святости истины. Поэтому, отвергнувши ложь, говорите истину, каждый ближнему своему. Потому что мы члены друг другу. Гневаясь, не согрешайте. Солнце да не зайдет на гневе вашем. И не давайте место дьяволу. Покрал пред не кради, а лучше трудись, делая своими руками полезное, чтобы было из чего уделять нуждающимся. Никакое длинное слово да не исходит из уст ваших, а только доброе для назидания в вере, дабы оно доставляло благодать слушающим. И не оскорбляйте Святого Духа Божия, которым вы запечатлены в день искупления. Всякое раздражение и ярость, и гнев, и крик, и злоречие со всякою злобою да будут удалены от вас. Но будьте друг к другу добры, сострадательны, прощайте друг друга, как и Бог во Христе простил вас. Евангелие. Это есть Евангелие, братья. В этом местописании, которое мы читали, вы обратите внимание на слово, два выражения. Ветхий человек, который говорит нам, что нужно отложить, и новый человек. Я вам расскажу, что это значит. Ветхий человек – это я, когда я не знал Бога. Я был религиозным. И ты тоже, и вы тоже. Мы были с вами религиозными, то есть ставили свечки по праздникам, ходили в церковь, но без откровения Бога. Это есть ветхий человек. А потом что-то случилось. Мы пришли к Богу, и мы все знаем, что наши жизни изменились. Правда? Что я знаю, что моя жизнь изменилась. Мы возродились. Мы родились заново. То есть мы приобрели новую идентификацию. Как сейчас имеем новый человек. Ветхий человек нужно отложить и облечься новым человеком. Ветхий человек, что это такое? Как мы жили с вами раньше? Согласно Ефесянам 2 главе, мы читали сейчас Ефесянам 4. Если вы посмотрите 2 главе, 1-2 стиха, написано: «И вас, мертвых по преступлениям и грехам вашим, которых вы некогда жили по обычаю мира этого, по воле князя господствующего в воздухе, духа действующего ныне в сынах противления,
и так далее, и так далее. Эти стихи обозначают, что мы с вами раньше жили, и мы были мертвыми по преступлениям и грехам. То есть мы были расположены, мы жили по греховным поступкам и обычаям. Это была норма для нас, потому что мы были мертвы в них, в грехах и преступлениях, как все. Поэтому и говорится, что как по обычаю мира этого. То есть это норма для мира, то, что мы делали раньше. То есть это по обычаю мира этого. По обычаю мира этого люди живут. Now, этот стих, второй стих, Ефесянам 2 глава говорит нам, что всякий человек, это не я говорю, это Библия говорит, который живет, как мы жили раньше с вами, по обычаю мира этого, на самом деле, живет не по его воле, не сам живет, не руководит своей жизнью. На самом деле, этот человек живет по воле, кого там написано? Князя, господствующего в воздухе. Братья и сестры, откройте глаза. Не физические, духовные глаза. Оказывается, что в духовном мире мы живем, мы видим, в духовном мире что есть? Ну что может быть? Ну облака, ну что там? Не. Но есть реальный духовный мир. Есть и в духовном мире, по обычаю мира сего, мировая система правит князь. Князь, который господствует в воздухе. И этот князь толкает и направляет всех не видеть, жить по суете, по обмане, по измене, по блуду, по пьянству, просто как все живут. Просто говорят, что это нормально, все так живут, так я и так и живу, какая разница. Почему дьявол это делает? Чтобы нам не прозрелось, чтобы мы не прозрели на то, что есть другой мир, на то, что есть Бог, на то, что есть Царство Божьего. И написано, мы с вами жили по обычаю мира сего, что обозначает, что мы жили по воле князя, господствующего в воздухе. Поймите, и я не хочу никого обижать, но это факт. Нам нужно дождаться того, чтобы услышать или дожить до такого времени, чтобы кто-то мог говорить нам правду. Слушайте, любой человек, какой бы хороший он ни был, от ангел, если еще не принял Иисуса Христа, своего Господа и Спасителя, если еще не омит кровью Иисуса хоть раз в жизни, не сделал это сознательно, какой бы он ни был, живет на самом деле, не по руководству своего ума. Он думает, что я сам хочу. Но кто тебе осунут эти мысли? Кто тебе осунут мысли в голове? Ты же не знаешь. Любой человек вне Христа живет по воле князя этого невидимого, который господствует в воздухе. Мироправители мира тьмы века всего. Поэтому мы читаем Библию. Бог открывает нам духовный мир через Библию. Поэтому мы ходим в церковь. То, что ты не услышишь по телевизору, Бог открывает нам. То есть, я думал, когда я был в миру, я не курил, я не пил, я не кололся, но я делал другие грехи. Я думал, я лучше, чем соседа, я хороший. Но, не. Дьявол меня зацепил своим грехом. Какой бы человек ни был, дьявол его зацепляет каким-то грехом, чтобы его ослепил. Пускай он живет по этой воле, по этому обычаю. И он думает, что он нормально, и он не знает, что он уже все идет прямым путем ад, пока Иисус не приходит. И почему это так? Что происходит, когда Иисус приходит? Слушайте внимательно. Когда Иисус приходит в жизнь человека, и человек тут, скажем, это есть царство небес, царство тьмы, этот есть мир, и человек кается здесь, в этом же мире, где мы живем,
Есть другое царство, параллельно. Царство Божье, царство света. Это царство тьмы, это царство света. Здесь господствует дьявол, или князь в воздухе. Здесь господствует Иисус через Библию и Дух Святой. Здесь господствует зло и зла. Здесь господствует добро. Свет и тьма. Добро и зла. Это реальное, действительно, в духовном мире. Жаль, что мы с вами не видим духовный мир. Но это реальная действительность. И когда кто-то из нас кается здесь и принимает Иисуса, это значит, я сознательно говорю, дьявол, ты больше мне не господин. Дьявол, ты больше мне не князь. Я сознательно... То есть, у нас открываются глаза, и мы говорим, Иисус, я принимаю тебя теперь. До того мы и молились там. До того мы плакали там, мы искали Бога там. Но когда Бог открывает наши глаза, мы видим, что нет, я грешник. Мы каемся в своих грехах. И как только что мы это делаем сознательно, Иисус входит в наше сердце, обновляет нашу жизнь, и Бог, согласно Колоссянам 1, 13-14, Бог приводит нас из царства тьмы в другое царство, царство возлюбленного Сына Своего, царство света. Он приводит нас сюда. Поэтому, будучи на земле, украинской, или африканской, или американской, в одном доме два человека могут жить. Они оба хорошие. Допустим, я не курю. Или, допустим, я курю. Бог меня уже спас, привез сюда. И я еще курю. Еще не освободился. Но я уже спасен. Но кровь Иисуса уже отметила меня. Слушай, даже человек, который здесь не курит, если он умрет, он попадет в ад. А это попадет в рай. И ты скажешь, ну несправедливо же. Ну не в том-то дело. Дело в том, что этот, который уже переведен сюда, уже кровью Иисуса очистит свою духовного человека. И он уже переведен из царства тьмы, он уже в царство света. Это другое дело. Если он продолжает жить, ну, если он вообще упадет в грех опять и начнет опять, как он жил, опять он переводится обратно сюда. Но если пока временно, он, может быть, не ходит не так. Но если он уже покаялся, он служит Богу, читает Библию, ходит в церковь, по возможности он уже спасен. Хотя есть другие люди в миру, которые, ну, такие умные, вот, значит, я такой хороший, значит, вот, интеллигент, я значит, не курю, не пью, не колюсь, зачем мне Бог? О, до свидания, дорогая. Увидимся в Царстве Небесном. Только ты будешь удивлен в это время. То есть, теперь, о чем наша проповедь сегодня? Дело в том, что, когда мы спасены здесь были, мы остались. Я Сандей остался такой же. Мои соседи узнают, что это Сандей. Моя мама и папа видят, что это Сандей. Потому что внешне я остался такой же. Но только, то я не изменился. Моя тело не изменилось. Изменился и возродился только мой дух. Мой внутренний человек. Поэтому, когда я перехожу сюда, из-за того, что у меня еще есть плоть, и у меня еще есть тело, есть потребности, пагубные потребности, которые есть у этой плоти. И эти потребности иногда напоминают себе, дают о себе знать. И тут я должен вам сказать, какие отличительные черты у человека, который спасен и не спасен. Когда человек не спасен, живет в царстве тьмы, все его мысли, кто-то ведет, что его ведет по жизни, мы говорим, он живет по воле князя господствующего на воздухе. И каким образом этот князь в воздухе управляет человеком? Он управляет его по эгоизму, собственному желанию. Вот я господин своей жизни, я свой царь, Это первая черта человека неспасенного. Если человек говорит, вот я сам свой господин, не все равно, что Бог говорит, не все равно, что Библия, и вот то, что я хочу, что и делаю. Вот вам первое подтверждение. Что это князь мира действует. Но когда человек уже приходит сюда, да, мы имели это такое настроение раньше, но теперь Иисус наш Господин. Второе. Люди, которые еще в царстве тьмы,
они живут по похотям и преступлениям. То есть их жизнь управляется тем похоть. Вы знаете, что такое похоть? То, что они хотят. Похоть ушей. То, что мои глаза видят, я хочу. Я увидел ее. Не все равно, это жена чужого человека или у меня совесть. Я хочу. То есть, конечно, в разных стадиях, в разных людей. В миру тоже есть порядочные люди. Не все так живут. Но, в принципе, дьявол берет тебя либо по похоти ушей, то, что твои глаза хотят, и требует, это тебя управляет. Это похоть ушей. Есть еще похоть плоти. То, что твоя плоть хочет, вот я хочу это, себе брать, кушать до завтра, а потом ты станешь. Не, например. Похоть плоти, это второй, как дьявол управляет людей, похоти. Или гордость житейская. 3 вещи. Если ты не попал под похоть ушей, что вот дай мне эту женщину, дай мне эти деньги, дай мне, то ты попадешь под похоти плоти. Вот, не хочешь это, ты не можешь насытить свою плоть. Это второй. Если ты не попал ни похоть ушей, ни похоть плоти, ты обязательно, как не хочешь, попадешься под гордость житейская. Это значит, я значит, я только я здесь значит что-то. Вот как дьявол управляет людьми, которые в царстве тьмы, которые еще не спасены. Но когда мы спасаемся, Бог приводит вас в Царство Небесное, и теперь Господин вашей жизни становится, вы знаете, это Иисус. И вы теперь живете не по воле князя невидимого, который в мире, господствует в воздухе, а теперь вы живете по воле Божьей, согласно Библии. Слову Божьему. Вы понимаете меня? Поэтому, если здесь вы были водимыми плотью и похотью, здесь вы будете водимым теперь Духом Святым. Потому что Дух Святой приходит в ваше сердце. Вам и ваше сердце, ваш Дух. Аминь. То есть, очень просто. Кого-то, давай, вот черная такая, симпатичная такая, пускай идет сюда, да. Может отсюда, или чтобы не упасть только. Нет? Давай я помогу. Ты будешь помогать мне проповедовать сегодня. Только не обижайся, это пример будет, хорошо? Допустим, у нас есть плоть, у всех есть плоть. Когда мы каемся, мы такие же. Но в миру в основном же, вы знаете, всех руководила именно эти 3 вещи. Похоть уши, ока, похоть плоти и гордость житейская. Плоть, короче. То, что плоть не диктует, то и делает. А когда мы приходим к Богу, Дух Божий идет на первом месте. Кто из вас знает, что Анита, да? Что Анита на самом деле вы не смотрите на Аниту сейчас. Вы это знаете? Это не Анита. Ее зовут Анита, но то, что вы видите сейчас, это не Анита. Я это уже пример приводил много раз. Но я приведу еще раз, чтобы было понятно, о чем я проповедую сегодня. Вот, Анита на самом деле есть Анита, но она живет внутри. И вот, эта красивая фигура, которую мы видим сейчас, это ее тело. Это дом, где она живет. Вы поняли? Это дом, где Анита живет. Допустим, если Анита, закрой, пожалуйста, глаза. Ты кого-нибудь видишь? Нет. Она не может видеть. Именно Анита никого не видит, потому что окно, через которое она смотрела в мир, она закрыла только что это окно. Допустим, вы знаете, как вас зовут. Вы есть кто, да? Вы закройте, пожалуйста, глаза. Это значит, вы закрыли окно, через которое вы выглядываете в мир. Теперь закрытыми глазами попробуйте, пожалуйста, на меня смотреть. Кто-нибудь меня видит? Это значит, все ваше тело, это не вы. Вы там находитесь внутри. Вы только через эти 2 окношки выглядываете в мир.
No mala это вас знает в миру. Я это еще вам докажу по другим примерам. Но мало кто это знает. Люди все в миру, потому что дьявол, князь мира сего, дает людям думать, что то, что ты видишь, это то, что и есть. То, чего ты не видишь, нет. Нет реальности. То есть дьявол добавит нам в голову, что Анита это то, что я вижу. Анита, значит, это черные волосы. Может быть, она вообще украшенная. Я здесь сказал, не обижайся. Но Анита это не черные волосы. Кто-то ее видит, Анита это длинные волосы. Это черный такой красивый, это как это, пиджак или как, пиджак, да? Пальто. И вообще это красавица с красными губами. Но она не такая. То, что я сейчас скажу, она это не делает. Она как раз подходящая, потому что она уже покаялась. Но и кто-то какой-то кавалер появится завтра. Я вижу такую красавицу на улицу. Длинная нога, длинные пальцы. Я готов. И попадаешься капитана. А потом прожили полгода. Куда я пропал, Боже? Я думал, она такая красивая. Слыши, Анита, она никакое отношение не имеет к тому, то, что волос, то, что вы видите вообще сейчас. Чтобы знать Аниту, нужно с ней проводить время, нужно знать, что внутри живет. Допустим, возьмите меня. Вы, допустим, видите меня на улице, допустим. Вы думаете, очень много раз, когда я прохожу на улице в магазин, кто-то говорит, шоколад. Шоколад меня зовут. То есть, почему-то шоколад. Похоже, конечно, по свету. Разве это не интересно? Короче, когда кто-то обыкновенный просто меня видит, который меня не знал, или не знает, он просто думает, вот очередной негр пошел. И все, смеется или улыбается, все. Но, когда, допустим, вы уже знаете, правда? Когда я выхожу на сцену, некоторые из вас, вы вообще забываете, что это вообще, я темная вообще кожа. Вы уже говорите, для вас это пастор пошел на сцену. Правильно, да? То есть, вы уже воспринимаете не мою внешность. Вы уже воспринимаете, вы уже познали меня, вот, Сандея. Вы уже видите, что вот пошел Сандей. Потому что вы уже проводили со мной время, вы уже меня знаете. Вы знаете того, кто живет в этом темном доме. И вы уже успели выяснить себя, что этот человек вовсе не такой темный, как он выглядит. Разве это не класс? Вот. Это о чем говорит нам? Говорит нам о том, что человек, по сути дела, не есть то, как он выглядит, или то, что мы воспринимаем внешне. Человек есть дух. Потому что мы созданы по образу Бога. Бог есть дух, и Он создал нас по Его образу. Вы поняли меня сейчас? То есть мы есть дух, и дух живет в этом теле. Допустим, я еще другое доказательство вам приведу. Если кто-то умер, кто-нибудь когда-то увидел мертвого тела или человека? Кто-нибудь видел? Так, трупа мы говорим. Человек лежит, либо в это самое гробу или что-то. И мы говорим, человек умер. И еще родственники плачут, и рыдают, умер родственник. Или папа, или мама, или кто-то. Дедушка умер. И мы плачем. Стоп. Как это он умер, когда он тут лежит? Почему мы говорим, он умер?
Потому что пульса уже нет, сердце не бьет и так далее. И это подсказывает нам, врачи проверяют, говорят, умер. Как это он умер, когда он здесь лежит? На самом деле, да. Мы говорим, что он умер, потому что настоящая бабушка или дедушка, который там был внутри, он ушел. И это наглядное доказательство нам, что это тело, это не я. Потому что если бы это был я, вы бы видите, я лежу. Это не я. Вы поняли меня, да? То есть я уже ушел. Вот когда настоящий дух уходит, человек мне говорит, он умер. Потому что он сам, он действительно не умер. Слушай, никто из нас не умрет. Никто из нас не умрет. Никто не умрет. На самом деле, когда мы говорим, человек умер, просто его дух, он сам, его личность, вышел из этого тела. Допустим, когда клиническая смерть, люди говорят, когда они вышли и видели себя со стороны, и видели, что родственники плачут и так далее, а я стою, как это они плачут, а я же стою. Они видят себя, они стоят как сам себя, как личность. Слушай, не обманывайся. Если ты думаешь, что ты можешь жить как хочешь, обманывать людей, грабить людей, издеваться над людьми, и думаешь, что нет суда Божьего, и думаешь, что ты умрешь и все закончится, oh, good! Как песчано для тебя до слезы. Ты пристанешься перед Богом такой, как ты есть. Единственная разница в том, что тебя уже нельзя будет убить. Потому что когда ты перейдешь из этого тела в другое тело, вот это тело уже будет совершенное тело, которое не умрет уже. Тело, которое ты уже будешь провести либо ад твой, либо рай. Никто из нас не умрет. У нас будет вечность. Поэтому жизнь дана каждому человеку один раз. И ее нужно так прожить, чтобы потом решить. Потому что эта жизнь, зачем нам жизнь дана один раз? Я вам скажу. Она дана нам один раз по одной простой причине. Чтобы потом, чтобы мы сами своими собственными руками решили, где мы проведем следующую жизнь. В раю или в аду. Поэтому Маяковский, или как его зовут, Овсровский сказал, жизнь дана нам однажды, один раз только. И нужно ее так прожить, чтобы не было мучительно больно за бесценно прожитые годы. Он не понимает, что он говорит, но он умно сказал. Ничего, да, он точку сказал. Но это так, на самом деле, потому что ты не умрешь. Ты продолжаешь жить. Но где? О чем я говорю теперь? Когда мы уже перешли, допустим, она и любой из нас, Анита или я, когда мы были в миру, я жил только для себя, эго. Я был сам свой Бог. Мы жили по похоти плоти, и гордость житейская. Но когда мы приходим к Богу, Иисус наш Господин, и опять тело начинает давать о себе знать. И дьявол, который ввел нас там, через плоть нашу начинает стучить. Мы знаем, что Библия так говорит, но мне плоть дает, говорит, что надо опять погордиться, похвалиться. Или ты знаешь, что нужно так, а тебе хочется, что-то плохое делать. То есть этот плоть делает эти плохие вещи. Но Бог хочет, чтобы мы были под воздействием Духа. Теперь ветхий человек, вы уже поняли, ветхий человек наш, это человек, который был водимым плотью до покаяния. Который еще есть плоть, когда плоть ведет нас. Но когда человек приходит к Иисусу, вместо того, чтобы твой плоть вел тебя, Дух Святой приходит, твой дух, согласно Евангелию от Иоанна, 3 глава, 5-6 стихи. Дух Святой входит в дух человека. Не уходи, хорошо? Я прочту. Евангелие от Иоанна,
3 глава, с 3 стиха по 6. 3 по 6 стихи. Иисус сказал ему в ответ, Иисус говорит, истина, истина говорю тебе, если кто не родится свыше, не может увидеть Царство Небесное. Что значит, кто не родится свыше? Это значит, мы все рождаемся дважды. Мы родились с вами от матери, мы родились в греховный мир. Греховную натуру имеем, адамская натура. Чтобы войти в Царство Небесное, нужно родиться еще раз. Давайте мы все скажем еще раз. И как родиться еще раз? Никодим, он был ученым человеком. Иисус ему это говорит, нужно родиться еще раз. Он не понял. Никодим задает вопрос, что значит еще раз родиться? Я не понял, ничего не понимаю. 4 стих. Никодим говорит ему, как может человек родиться, будучи стар? Неужели может он в другой раз войти в утробу матери своей и родиться? Но это невозможно. Я уже большой. Как это я войду в утробу матери и опять родиться? Это какой-то чушь. Но это не чушь. Иисус не говорит чушь. 5 стих. Иисус отвечал, истина, истина говорю тебе, если кто не родится от воды и духа, воды здесь обозначает Слово Божие. Если кто не родится от Слова Божьего и от Духа Святого, не может войти в Царство Небесное. Рожденное от плоти, есть плоть. Как человек родился от плоти, грешный, так он грешный. А рожденное от Духа, видите, большое «Д», это от Духа Божьего, есть Дух. Что это значит? Значит, у меня теперь есть плоть, у меня есть своя часть тела, которая есть плоть, вот сандей внешний, и есть Дух. Тот часть, который рожден Духом. И чтобы войти в Царство Небесное, надо родиться не просто от плоти, как все в грехе, но нужно еще и родиться от Духа Божьего. Потому что Царство Божие – это духовное царство. Это там, где Дух Господь, надо родиться от Духа. Теперь, что происходит с вами и со мной, когда мы каемся и принимаем Иисуса в свое сердце? Потому что многие из нас это не знаем. Мы знаем, что, моя жизнь изменилась, я перестал колоться, перестал пить, перестал материться, перестал гулять, стал добрее, мне легче на сердце, значит хорошо. Это не просто, это последствие. То, что мы рассказываем, это последствия. А что произошло? Слушайте внимательно. Когда человек здесь, в миру, слушает Слово Божие, поэтому написано, нужно родиться от Слова и от Духа. Никто не может покаяться и познать истинного Бога без Его Слова. Вот почему, когда мы с вами ходили в церковь, где не читают Слова Божьего, мы хотим Бога. Мы хотим покаяться, мы хотим познать Бога, но мы не могли, потому что без слова никто не может родиться от Бога. Вы поняли меня сейчас? Поэтому, когда мы слушаем Слово Божьего, мы понимаем, Боже мой, почему я этого не знал раньше? Что-то мне не хватает. И мы осознаем, что нам надо принять Иисуса в свое сердце. И когда мы сокрушаемся, раскаиваемся за свой грех, и приглашаем Иисуса, Господи, войти в наше сердце. Иисус действительно приходит. Но кто из вас знает, что Иисус не может прийти вот таким плоти и личностью, 2-литровый мужчина. Иисус приходит как Духом Святым. Так? Иисус приходит в Духом Святым в мое сердце или в твое сердце. И что происходит? Дух Святой возрождает мой прежний ветхий человек, дух, который был по Адаму, по греховному природу. Каждый человек рождается по природе Адама. То есть склонна к греху. Мы родились уже грешными, короче. То есть эта природа и этот человек внутренний, который уже родился грешный, Дух Святой приходит и возрождает его. Это именно так, как Иисус родился. Вы знаете, что Иисус не родился с греховной плоти, природой. Потому что папа его был не Адам, не человек, а папа его был кто? Дух Святой. Поэтому таким же образом, как Иисус родился, мы теперь рождаемся. Вот так, когда мы обращаемся к Нему. Дух Святой приходит и возрождает наш дух. Не наше тело,
Иисус тоді имел нормальное тело, но его дух не греховный. Вот, поэтому, то есть теперь я, Сандей, и Дух Святой пришел. И он остается со мной. Теперь Дух, скажем, это мой ветхий человек, это мой новый человек. Это Дух Святой приходит во мне, возрождает меня. И вдруг я обнаруживаю, что мне уже не хочется грешить. Мне уже не хочется обманывать людей. Мне хочется идти к Богу. Мне хочется любить людей. Мне хочется не легче на сердце, на душу, мир. Хотя есть проблемы не решаются и так далее. Но мне все равно хорошо. Почему? Дело в том, что если ветхий человек без склонен к греху, беспокойства, гордости, то теперь этот человек, новый человек, имеет совсем иную природу. Божью природу. Вы поняли меня теперь, да? И Дух Святой теперь уже со мной помогает мне в моем духе. Поймите, что я не есть тело. Я есть тот, который внутри. И Дух Святой в моем духе, Он ведет меня. Я новый человек внутри. И я хожу и должен ходить с Духом Святым, сотрудничать с Ним, учиться у Него. Вы понимаете меня, да? Но теперь, когда я уже верующий, у меня ветхий человек, тело напоминает о тебе, но мой дух уже не хочет жить, как я жил раньше. Внутри мне уже не интересно жить под сатаной, я уже хочу быть свободной. Но само по себе это не происходит. Поэтому давайте вернемся теперь к Ефесянам, откуда мы начали. 4 главе. Я еще верну к тебе, не води. Ефесянам 4 главе. Так, 22 стиха по 24. Здесь написано: отложить прежний образ жизни ветхого человека, исследующего в обольстительных похотях. Поймите, вы видите, какую характеристику Бог дает ветхому человеку. Она обольщена в похотях. То есть она деградирующаяся. Ветхий человек деградируется. Похотя, из-за похоти. И поэтому Бог говорит: отложи. Ты уже в Царстве Божьем, ты уже пришел сюда, но мысли еще приходят к тебе. Твоя плоть еще очень что-то делает непонятное. Библия говорит: отложи ветхий человек. И дальше, что он говорит в 23 стих? Так, отложи ветхий человека, который в обольстительной похоти. И в 23 стих: обновися духом ума вашего, и облейся нового человека, созданного по Богу праведности и святости истины. То есть новый человек, который во мне, это мой дух, оно теперь создано по праведности, по святости. Бог говорит: облейся в него, то есть привыкай к этому. Раньше я всю жизнь привык, что меня вела, мною руководила моя плоть. Мое тело, что я хотел. Теперь он говорит: отложи это. Пускай теперь дух твой, тебе, новый человек твой проявляется. Но 23 стих говорит нам самый главный ключ. Говорит, каким образом мне облейся в нового человека? Написано: обновлением ума вашего Духом Святым. То есть Дух Святой, который во мне, помогает мне, учит меня жить по Богу. Теперь, допустим, мой ветхий человек, по плоти моя, создан по Адаму. Адам грешный. А мой новый человек создан по Богу. Бог святой, Бог справедливый, Бог есть любовь, Бог есть вера. И теперь, как мне знать, как мне теперь себя вести? Чтобы моя плоть больше меня не вела, мне дано Духа Святого. Чтобы Дух Святой мне помогал изучать Бога. Потому что если я создан теперь по образу Божьему, по Богу, я должен быть такой, как Он, как Бог. Вот что значит быть христианином. Откуда мы получили слово христианин? Христианин — это значит Христа подобный.
Это значит, теперь, когда мы уже возрождены, я формирую свой образ жизни по Христу. Я живу по любви, по радости и так далее. И откуда мне это знать? Поэтому нам дана Библия. Чтобы читать Библию и видеть, как Бог себя ведет, как Христос себя ведет, и жить по этим принципам. Вы поняли меня? Поэтому Дух Святой у нас есть, чтобы я мог прислушиваться не плоти, а Духу Святому и жить по Его вождению. Допустим, мы говорили, что это не Анита, Анита внутри. Ну, я без тебя, я на себе сделаю этот пример теперь. Спасибо. Очень интересный пример, грубый такой, не очень хороший, но дойдет до вас. Я уже вам сказал, что человек есть дух, так? Дух, который внутри. Раньше наша плоть, наше хотение и желание вела нас. Слушайте внимательно. Что такое плоть? Поймите, что ты есть дух. И Бог тоже есть дух. Мы созданы по Богу. Представьте себе, что есть воздух, который вы дышите. Есть воздух, да? Вы же не видите его. Вы не видите. Таким же образом Бог есть дух. Он рядом с вами. Он перед тобой, ты даже не знаешь. Он там есть. Но слушай. Не только Бог есть дух, ты тоже есть дух. Человек, который внутри тебя есть дух. Мы говорим, человек умер, и он лежит, плоть его лежит, он уже ушел. Слушайте меня внимательно. Плоть нематериальный. И человек, тело, который мы видим, плоть, многие люди, 90% людей, они живут только ради плоти. Они гниются там внутри. Они пахнут плохо там внутри. Допустим, ты видишь красивую девушку, приходит домой, оказывается, она вообще безобразная. Я говорю, как это такая красивая девушка может так быть? Очень просто, потому что тело это не она. Она внутри. Если человек не заботится о своем духе, а как это делать? Только когда мы начнем жить по Библии и по вождительству Духа Святого. Слушай, мы с вами не есть плоть. Боря есть внутри. Что есть тогда, то, что мы видим, что это такое? А? Дом. И это безобразный дом, я вам скажу. Слушайте сюда. Это плоть, это похоть. Слушайте, что такое дом? Слушайте. И поэтому бабушки, дедушки, никогда не пренебрегайте себе. Вы не старые, нет. Вы молодые, вы красивые, вы слава Христа. Потому что тело это ерунда. 18 лет красиво, 80 лет ужасно. Но теперь я вам расскажу почему. Не ориентируйте свою жизнь по телу, по плоти. Не ориентируйте и не стройте свою жизнь по плоти. Почему многие люди не знают Бога и не приходят и не служат Богу до сих пор? Слушайте, потому что они думают, что весь жизнь это что мне кушать, как мне веселиться и так далее. Все. Они работают только для плоти, ради плоти. И умрет, а дух вообще худой, еле-еле стоит на ноги. И потом попадает в ад. Слушайте меня. Боря, он спасенный, он не такой. Но что такое тело? Мое тело или тело Боря? Наука выяснила, что тело это всего лишь 16 ведров не воды. Это всего лишь 16 ведро. Чего? Какого компонента? Слушайте до конца. Это 16 ведров. Ведр. 15 из них не пропускайте самое главное из-за ведра. 15 из них заключается 15 ведров воды. Воды только одно, да? Ведро прах. А? Из праха, то есть как, земля. Только одно ведро земля, остальное всего лишь 15 ведро воды. А по науке заказано все. То есть это ничего, это не ты. Никогда не думай, что твоя тело это ты. Слушайте.
Если у нас есть какое-то маленькое право заботиться об этом теле, чтобы она была отлично, в хорошем состоянии, здоровая, крепкая, то нам нужно еще больше усилий, 1000 усилий больше заботиться, вы знаете о чем? О внутреннем человеке. Слушай, это не ты, это ну, короче, понятно, да? Это не ты, ты же понимаешь. Это всего лишь 16 водор. 16 водор, 15 ведер воды чистой. Может, не чистой у некоторых. И слава Богу, нам даже еще повезло, что хотя бы одна ведра там земля есть, субстанция, материя. Да? Поэтому, когда человек умирает, гниет на земле. Вода. Через 4 дня, если не делать химию, когда человек умирает, начинает очень смердить. Потому что это вода. И земля. Слава Богу, что есть субстанция маленькая, одно ведро. И все. Так что представь себе, если это есть 16 ведер, тогда где я? Я есть дух. И представьте себе, самое главное, что я хочу учитывать сейчас, что я всю жизнь был руководимым желаниями моей плоти. Это ужасно, это не я. Представьте себе, что когда я спасен, мой дух соединился с Духом Божьим. Дух Божий здесь. И представьте себе, что это просто дом, где ты живешь. Я вам это доказал, когда вы закрыли глаз, что вы были внутри. Представьте себе, что ты наружу. Это не когда ты спишь. Иногда, когда я сплю, Бог мне дает такую возможность. Я сплю дома, да? А мой дух в это время вместе с Духом Божьим идет в какую-то больницу. Я вижу себя. Я иду в какую-то больницу, молюсь за кого-то. Или я иду с каким-то членом церкви говорю. Или... И ты тоже, с вами тоже. Поэтому у вас сон. Это ваш дух, что-то творит там. И тело это не вы. И поэтому представь себе во время искушения и вообще каждый день твоей жизни, что ты сильный, ты более сильный, чем это тело вот. Ты намного более сильный, ты сотворен по образу Божьему. И всегда представь себе, что вот я здесь, вот мое тело здесь. Мое тело здесь. Смотрите на меня внимательно. Вот это мое тело, это Сандей. Но я покидаю Сандей. Вот это я здесь. Я чистый. Я с Богом. Потому что когда Дух Святой входит, мы соединяемся, становимся одно Дух же. Одно с Духом Божьим. Там написано в Евангелии от Иоанна 3:6, написано, что Дух рожден Духом. Он возвратит наш Дух. То есть большой Дух Божий здесь, а я маленький с ним соединен. Это я. А это мое тело. И каждый раз, когда ты молишься за людей, знаешь, что ты соединен с Богом. Ты потому подражай Бога. Поэтому, когда я не обижаюсь, как Библия говорит, поэтому все мой образ жизни я ориентирую не по своей плоти, а потому, что Бог хочет от меня. Вот это моя плоть, скажем. А я здесь. Я личность. Я конкретная личность, которая ходит с Богом. Я дух. Санди есть дух. Он просто живет в теле. Вы должны это понять очень хорошо. Санди есть дух, который живет в теле. И чтобы обновить мой ум. Через ум я познаю, кто такой Бог. Когда я читаю Библию, когда я слушаю проповедь, я пропускаю это через свой ум. Через ум дьявол мне всю жизнь накоплял какие-то ерунду, информацию там. Это меня тянет назад порой. Но я вспоминал, нет, я есть личность. И я забочусь об этой личности, чтобы он был здоров, духовно. Поэтому я не умру. И ты тоже не умрешь. Я не переживаю об этом, потому что мое тело я просто выйду из тела, и я всегда выхожу из тела. Это не я. И я всегда буду здоров. Я всегда буду красив. Бабушки, дедушки, вы всегда красивые внутри. Вы всегда стройные. Вы всегда прекрасные. Видите себя не как это тело, видите себя не как это хижина и
И как я называю обычно, коробка или как это я называю. Это хижина или плод. Не видите себя, не воспринимайте себя как плод. С сегодняшнего дня начните воспринимать себя как духовный человек, новый человек. И Библия говорит, новый наш человек создан по Богу. Значит, я внутри, как дух, начинал формировать себя и менять себя, чтобы я мог быть как Бог. А что такое Бог? Бог есть любовь. Бог любит людей. Бог имеет мир. Бог имеет долготерпение. Бог имеет милосердие. Бог имеет все, что я читал в Библии. Он такой есть. И допустим, это... Спасибо. Поэтому я заканчиваю. Давайте я прочту еще это место Писания еще раз, которое мы читали. И поэтому теперь, с точки зрения того, что я вам уже рассказал, так, постарайтесь понять это место Писания. Давайте еще раз прочтем, 22 стиха. Отложить прежний образ жизни ветхого человека. Это значит, отложите прежний образ жизни в плоти. Вы поняли это, да? Отложить это. Потому что оно изливающего в обостительных похотях. Это понятно, да? 23 стих. А обновиться духом Божьим, который в нас, ума вашего. Почему ум? Потому что только через ум я могу познавать Бога. Я познаю и отношаюсь к жизни и так далее. 24 стих. И облечься нового человека. Какой новый человек? Мой дух, который возрожден. Созданного по Богу. Запомните это всегда. Мой новый человек создан по Богу. Я должен быть такой, как Бог. Я должен быть похож на Бога. В моих поступках, в моих отношениях к жизни, в моих улыбках и везде. Я создан по Богу. Я больше не создан по Адаму. Да, я был создан по Адаму, но я возрожден. Теперь мой новый человек создан по Богу. Скажи твоему соседу, ты теперь создан по Богу. Так, дальше слушаем. 24 стих. Быстро, я заканчивал. Пожалуйста. Так, давайте, вы поняли, да? 24 стих, давайте прочтем. И облейся в нового человека, созданного по Богу, праведности по Богу. Что это значит? Это значит, Бог праведный, справедливый. И я стараюсь быть справедливым. Но поймите, пока мы здесь живем на земле, никто из нас никогда не достигнет до совершенства Бога. Никто. Самый святой из нас, мы всего лишь все равно слабый человек. Потому что мы еще живем в плоти. Но я стараюсь. Я подражаю и свою жизнь ориентируюсь по Богу. Бог, который справедливый, так написано, праведный, и святой, и истинный. 25 стих. Потому что я это знаю, потому что я отлагаю в сторону ветхий человек и облачаюсь в новый. Поэтому отвергнувши ложь, как вы думаете, это атрибут ветхого или нового человека? Ветхого. Поэтому мы отлагаем. Отложивши ложь, говорите истину, потому что Бог есть истина. Так? Каждый ближнему своему. Потому что мы члены друг друга. Гневаясь. Вы знаете, что даже написано в Библии, что иногда даже Бог гневается иногда. Даже Бог. Поэтому Бог не говорит, что нельзя вам гневаться. Но говорит, гневаясь, не согрешайте. И что значит, какая разница, где мне грань найти? Когда мне раздражение и когда я грешу. Написано дальше, в этом же стихе, гневаясь, не согрешайте. Солнце да не зайдет на гневе вашем. Если ты обижался, нужно тут же прощать. Если ты будешь держать обиду до утра, пока солнце не зайдет, это значит, это уже будет грех для тебя. То есть, прощай. Прощай как можно быстрее. Это если тебе обидно. Вы поняли, да? Бог так делает, потому что мы столько согрешили против Бога, но Он тут же прощает нас. Бог хочет, чтобы мы тоже таким же образом относились к людям. Так, 27 стих. И не давайте место дьяволу. Что значит давать место дьяволу? Я не должен продолжать делать эти дела тьмы, которые я делал раньше. Допустим, если я кололся раньше, или я пил раньше, курил раньше, и Бог меня освободил, если я, будучи здесь, продолжал это дело все время, это значит, я прилагаю
и приглашаю в свою жизнь опять дьявол. Я даю место дьяволу. Добровольно теперь. Потому что написано, кому вы отдаете себя послушанию, тому вы и раб. Конечно, я понимаю, что есть некоторые люди, которые недавно пришли в церковь. Это понятно. Мы не все сразу. Но если Бог тебя уже от этого освободил, надо жить в этой свободе. А если ты еще куришь, ты не можешь, приди, мы помолимся за тебя, Бог тебя освободит, без проблем. Или ты еще блудишь, или ты еще... Бог освобождает, без проблем. Надо просто захотеть и сказать, Бог, я хочу, и Он освободит тебя. Но, хотя ты еще грешный, но если ты не хочешь, и просто так получается, пока ты здесь, ты не отходишь от Бога, ты ищешь Бога, ты читаешь Библию, ты общаешься с Богом. Хотя ты еще грешный, но ты уже в Царстве Божьем, ты уже в ад не пойдешь. Потому что ты стремишься к Богу. Но если ты будешь вот так жить, все время жить во грехе, таким образом, дьявол может тебя оттянуть назад. Поэтому нужно стремиться к Богу. Так, поэтому говорится, отложить ветхий человек, взять новый человек. Так говорится дальше в 28 стих. Кто крал, впредь не кради, а лучше трудись, делая своими руками полезное, чтобы было из чего уделять даже нуждающимся помогать. Никакое глиное слово, потому что глиное слово – это атрибут ветхого человека. Вор, воровство – это атрибут ветхого человека. Никакое глиное слово да не исходит из уст ваших. Ложь – это атрибут ветхого человека. Верующий не должен лгать. Если ты уже верующий в Год или Бог, или уже больше, и ты это делаешь, это уже ветхий человек, дьявол, ты даешь место дьяволу. Дьявол тебя возьмет, ой-ой-ой, пожалеешь. А только доброе для назидания веры, дабы она доставляла благодать слушающим. И не оскорбляйте Духа Святого Божия, которым вы запечатлены в день искупления. Дух Святой в нас. Мы им запечатлены, чтобы Он сохранил нас и научил нас жить по Богу до дня спасения, до дня искупления. Но если мы будем грешить все время, мы его оскорбляем, и Он отходит назад. И если Дух Святой покинул тебя, горе нам, не дай Бог. Это трагедия, это все. Ты попадаешь опять в мир опять, и суета поглотит тебя так, что ты не успеешь даже очнуться, чтобы прийти в церковь. Это ужасная вещь. Только благодаря Духу Святому мы еще приходим сюда. Только благодаря тому, что мы его не огорчаем. Мы ходим с Ним. Мы сотрудничаем с Ним. Разговариваем с Ним. Мы пренебрегаем плоть. Дружим с Ним. Вот. Только благодаря этому мы еще здравы и духовно, и физически. Но, что я хочу сказать здесь? Не поймите меня превратно, особенно женщины. Я не имею в виду, что не заботиться о твоем теле. Поймите, только человек, который имеет право заботиться о своем теле, человек, который уже очищен внутри. А мы же с вами уже очищены кровью Иисуса. Мы больше кого-то не было имеем право теперь одеваться, краситься и заботиться и выглядеть хорошо. Почему? Потому что внутри у нас уже все хорошо внутри. Иисус уже простил и омыл нас. Но мы должны и приводить наше внешнее состояние в соответствие с внутренним состоянием. Это ужас и плохо, если это наоборот. Если внутри все глиное, а внешне ты стараешься, вот тогда это уже плохо. Но если мы прощены, мы имеем право выглядеть лучше, чем любого неверующего в миру. Мы имеем это право, законное право. Потому что внутри Бог уже очистил и простил нас. Правильно? Так что вы поняли меня хорошо. Но мы не делаем это чересчур. То есть мы не забываем, мы не заботаемся о плоти, забывая о духовном, о нормальном, о нашем естественном человеке. Мы заботимся о себе, но больше времени уделяем даже своему духовному человеку. Правильно? Вот тогда это будет баланс. Тогда будет нормальный баланс. Слава Богу. Никакое глиное слово да не исходит из ваших уст, а только доброе для назидания веры, дабы она доставляла благодать слушающим. И не оскорбляйте Духа Святого, Божьего, которым вы запечатлены в день искупления. Всякое раздражение и ярость. Видите, послушайте. Всякое раздражение – это дело ветхого человека. Всякая ярость тоже. Гнев, крик, злоречие, со всякой злобою, да будут удалены от вас.
но будьте друг к другу добры, сострадательны, прощайте друг другу, как и Бог во Христе простил вас. То же самое мы можем читать Колоссянам, 3 глава, Колоссянам, 3 глава, 5 по 10 стихи. Написано такие слова. Итак, умерщвите земные члены ваши, то есть ветхий человек опять. Умертвите, забудьте о нем, который есть блуд, умертвите блуд. Это характер ветхого человека. Нечистота, страсть, злую похоть и любостяжение. Это все есть дела ветхого человека. Умертвите, отвергайте от себя, который есть идолослужение, за которые гнев Божий грядет на сынов противления. Видите, гнев Божий придет на весь мир, потому что они живут по этим вещам, по плоти и по делам ветхого человека. И Библия говорит, что вы, пожалуйста, вы уже спасены, вы уже обновлены. Дух Божий уже возродил вас. Не живите больше по этому, потому что если вы будете жить по этому, гнев, который не принадлежит нам, который должен принадлежить ад, значит, который принадлежит людям неверующим, получится, что это на нас тоже упадет, потому не будет разницы. Поэтому, несмотря на то, что люди некоторые покаялись здесь, год назад, 2 года назад, потому что они вернулись, чтобы служить делам плоти, они опять стали рабами плоти. И гнев, который принадлежит миру, сынов противления, опять на них не сходит. Вот почему Библия говорит нам, что нет, живи правильно, нет, живи по духу, нет, живи по новому человеку, за который гнев Божий грядет на сынов противления, в которых и вы некогда обращались. То есть мы некогда обращались от него, когда жили между ними. А теперь вы отложите все. Гнев, ярость, злобу, злоречие, сквернословие, уст ваши. Не говорите лжи друг другу. Есть некоторые люди, которые думают, что это невозможно не лгать. Я тоже как-то так думал раньше. Когда я был всего лишь полгода верующим, я думал, Боже мой, я, наверное, не легче уйти из церкви, чем не лгать. Я думал, невозможно не лгать. Но я понимал, нельзя уйти от Бога теперь. Это самое лучшее, что у меня есть. Нельзя уйти. Я говорю, Господи, помоги мне, помоги мне. И вы знаете, я уже забил, когда я последний раз лгал. Я уже не помню. Бог помогает, если хочешь. Аминь. Бог помогает. Потому что это твой дух уже не хочет этого. Твой дух уже новый человек. Твой дух уже склонился к Богу. Твой дух уже ищет Божие. Понимаете, да? Поэтому легко. Некоторые из нас мы пришли к Богу. Мы даже хотим продолжать курить, продолжать грешить, но уже не можешь, потому что твой дух уже создан по образу Бога. Так, не говорите лжи друг другу, завлекшись ветхого человека с делами его, и облегшись нового, который обновляется по знанию по образу создавшего его. То есть новый твой человек реализируется и становится твой образ жизни и обогащается, обновляется потому, как ты будешь читать Библию, как ты будешь знать Иисуса. Через познание Иисуса твой новый человек создается, укрепляется, потому что ты подражаешь Иисуса. Ты хочешь быть как Он, и твой духовный человек растет выше и выше. Вот почему мы ходим в церковь, вот почему мы слушаем проповеди, вот почему мы читаем Библию, чтобы наши преимущества были не со стороны плоти, а чтобы преимущество было со стороны духа. Потому что плоть 16 водор всего-навсего. Давайте склоним наши головы, будем молиться. Играйте что-нибудь, да, потому что. Давайте склоним нашу голову. Если у вас еще есть преимущество, если еще вами руководит ваша плоть, если вами руководит ветхий человек, спросите у Бога своими словами и скажите Ему, Господи, помоги мне жить по руководству нового человека. Не ветхий человек, не плоть, не страсти, не гордость житейская, не похоть ушей, не похоть плоти. Но помоги мне теперь начинать жить по Твоему Слову, начинать жить по вождению своего Духа, чтобы я не сосредоточился на плоти, но чтобы я видел, что я есть Дух,
Тобі я Боже упражнялся духом. Дружи с духом твоим. Ходил твоим духом. Если у вас есть еще какие-то дела, которые здесь написано, дела плоти, скажи Богу: Господь, я отвергаю от этого дела плоти. Я отказываюсь, Господь, я молюсь, освободи меня от этого. Очисти меня, Господь. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Дайте славу Богу.